Здравствуйте, друзья! Знаете, что самое приятное в выборах? Что рано или поздно они заканчиваются, и наступает время собирать камни, в том числе те самые, что кандидаты швыряли в друг друга на протяжении большей части избирательной кампании. По секрету, некоторые кидали не только камни, но и кое-что более мягкое, хотя еще менее приятное. Бомж попал мне дерьмо в глаз. Клал на анализ. Его или мой? Сначала его, а потом твой. Мы-то с вами уже все выводы сделали. Кто-то порадовался за своего кандидата или партию, кто-то огорчился. Тех, что радуются, статистически должно быть больше. Ведь из Якутии ухитрились пройти в Госдуму Российской Федерации не двое, как обычно, а сразу 5 депутатов. Оказывается, всего-то надо было не голосовать за партию власти. Мандаты депутата Госдумы заслужили Айсен Николаев от «Единой России», Федот Тумусов и Юрий Григорьев от «Справедливой России», Петр Амосов от КПРФ и Сардана Авксентьева от «Новых людей Путина». Ну, то есть просто новых людей. Айсен Николаев, впрочем, уже от своего мандата открестился. Менять пост главы на корочку депутата он и не собирался, а возглавлял партию, чтобы паровозить, то есть тащить за собой список. Главным же пассажиром в этом паровозе ехала Галина Данчикова. В 2016 году ее уже так подвозил в Госдуму другой паровоз Егор Борисов. Тут главное бдительность избирателей усыпить, чтобы они не стали спрашивать, чего это она никогда сама честно не кочегарит, ну, в смысле, не избирается. Постой, паровоз, не стучите колеса. После провала списка «Единой России» в Якутии казалось, что Галину Иннокентьевну выставят из политики как безбилетного пассажира. Ведь добрать голосов за счет других субъектов Российской Федерации формально не было возможности. Региональная группа партии власти включала только один регион, собственно, Якутию. Но хитрая выбранная математика сделала свое дело, и мандат нарисовался. Есть, правда, версия, что место в Госдуме Галине Данчиковой обеспечил чуть ли не лично мэр Москвы Сергей Собянин, поскольку сын депутата Евгений Данчиков работает в правительстве Москвы начальником ГКУ. Его мама в свое время крепко помогла Первопрестольной, активно лоббируя закон об освобождении от НДС всех операций Фонда содействия реновации Москвы. Но свечку не держали, утверждать не будем. И вообще, речь сейчас не о том, как добывался мандат, а о первой реакции старого нового депутата после выборов. А она у Галины Данчиковой была вот такой. Я в первую очередь хочу поблагодарить своих избирателей, жителей республики за поддержку того курса, который направлен на социально-экономическое развитие Якутии. Мы уже с Айсеном Сергеевичем сегодня все обсудили. При упомянутом обсуждении Айсен Сергеевич, видимо, забыл предупредить Галину Иннокентьевну, что курс-то как раз меняется. Тот, которому следовали раньше, не обращая внимания на качество жизни в Якутии, на проблемы ее жителей, увлекаясь все больше масштабными стройками и мировыми амбициями, явно завел в тупик. В результате медвежий паровоз вместе с кандидатским прицепом недовольные якутяне чуть под откос не пустили, по-партизански голосуя за коммунистов и другие оппозиционные силы. О смене курса глава лично заявил во время прямого эфира, состоявшегося 27 сентября. Так прямо и сказал: «Дорогие якутяне, ваш волшебный пендель я вполне на себе прочувствовал и теперь буду реагировать. Но сам никуда, если что, не уйду». Но я пошел. А чтобы тебе быстрее было идти, вот тебе волшебный пендель. Ой-ой-ой. Ой-ой-ой. А пендель-то и действительно волшебный. Я никуда не пойду. Ну ладно, почти так сказал. В оригинале звучало более прилично. Глава заявил, что намерен произвести серьезные перестановки в АГИП, администрации главы и правительства, а также в кабинете министров Якутии. По мнению Айсена Николаева, власть нуждается в обновлении, а население хочет видеть новые лица. Впрочем, что я пересказываю? Сами послушайте. Что касается изменений в правительстве и администрации главы, то я хочу сказать, что волеизъявление граждан – это сигнал, в том числе и для меня. Он показывает, что власть нуждается в обновлении. Население хочет видеть новых людей в правительстве, новые решения, новые подходы к решению задач. Есть проблемы, которые решаются не так быстро, как хотелось бы. Новых решений, впрочем, мы пока не увидели. Что мы увидели? Мы увидели выгон чиновников, участников совещания по вопросам благоустройства в городе Якутске на импровизированный субботник. Решение популистское и совсем не новое. Мы такое уже наблюдали в 2011 году и в 2017 году. На мой скромный взгляд, новым решением был бы переход к прямой и персональной ответственности чиновников за провалы и недоработки в курируемой сфере. В этом случае из кресла уже должны были вылетать как ведьмы на метле или хотя бы как минимум иметь бледный вид, например, министр транспорта за провал переговоров по субсидируемым авиатарифам, зампред Бердников, чья единственная задача курировать строительство моста через Лену, по которому до сих пор нет федерального софинансирования, министр образования, который не заложил денег на субсидирование детских садов на второе полугодие 2021 года, а за первое полугодие задержал на 4 месяца эти самые субсидии. Прошляпил ситуацию со школой номер 1, которая признана аварийной и закрыта, со школой номер 34, которую признали аварийной и снесли тайком, со школой номер 9, которая аварийная, но в ней все равно учатся дети и тому подобное. Не виноват!
Пока же вылетел из кресла только глава Министерства сгоревшего леса. Глава Министерства экологии, природопользования и лесного хозяйства Сахамин Афанасьев. Ну как вылетел? Перебрался. От греха подальше. Пока в Якутии все лето пылала тайга, а населенные пункты задыхались от смога, профильный министр баллотировался в депутаты Илтумен. И мандат под дымок таки выхватил. Впрочем, бог с ним, мы отвлеклись. Тема же выпуска у нас «Как новоиспеченные депутаты Госдумы отреагировали на итоги выборов». Кто у нас там следующий? Федот Тумусов, «Справедливая Россия». Тумусов считался фаворитом по одномандатному округу, его поддержало даже умное голосование Навального, но не поддержали улусы. В городе Якутске ему еще удалось победить благодаря поддержке Владимира Федорова, а вот по республике Федот Семенович просел. Спасло голосование по дальневосточному списку. Добавили голоса Приморье, добавили голоса хабаровчане, и на мандат хватило. Неудивительно, что по итогам кампании Тумусов рассуждает не столько о планах на будущее, сколько о причинах неудачного выступления по одномандатному. Базовый недостаток Тумусова как кандидата, конечно, усталость, идет на 4-й срок, и претензии к возрасту. Следующая причина – война всех против Тумусова. Фактически кампании других партий были выстроены не как самостоятельные за что-то, а отталкивались от моей, против конкретного кандидата. В итоге бенефициаром стал кандидат от КПРФ, которого упустила из внимания ЕР, хотя разрыв все равно менее 7 тысяч голосов. Был третий фактор – мы хотели запускать в Якутии спецпроект, разрушая миф о договорнике с Единой Россией, но из федерального центра началось давление, и в итоге проект полноценно запустить нам не дали. Ну, надеюсь, что полноценно выполнять функции депутата, то бишь представителя интересов населения и республики, давление из федерального центра Тумусову не помешает. А то смешно получается. Я хотел доказать, что не договорился с Единой Россией, но мне взяли и запретили. А вот что касается возраста, то получился казус. Федоту Семеновичу 66 лет. Про возраст дам говорить не принято, но та же Галина Данчикова на год его старше, ей 67. Виктор Губарев, шедший вторым номером в списке КПРФ, вообще 1949 года рождения, то есть ему 72 года. Но по итогам выборов у всех осталось впечатление, что главный дед в якутской политике – это все-таки Тумусов. Ну, что можно сказать? Хорошо поработали пропагандисты Единой России. Можно поаплодировать. Я просто похлопаю. Пока Агип, не щадя живота, боролся с дедом-тиктокером, проскочил коммунист. И это стало главной сенсацией выборов. Победа коммуниста Петра Амосова, который совершенно неожиданно для всех взял и выиграл выборы по одномандатному округу в Якутии. До сих пор высшим достижением Амосова был, разве что секс-скандал в парламенте Якутии Илтумен, связанный с сексистскими заявлениями Петра Левольдовича в адрес министра предпринимательства, торговли и туризма Ирины Высоких. Помните, в ходе сессии будущий депутат Госдумы, наше лицо Якутии в Москве, честно признался, что не слушал ее доклад, потому что пялился в декольте красивой чиновницы. Я вот сегодня смотрел, как здоровый мужчина, не как выступали вы, а на открытую часть вашего тела, понимаете? Это как-то нехорошо, конечно. Надо бы проследить за тем то же самое. Образ министерской груди так крепко запал в память парламентария, что сексуальные фантазии не оставляли его на протяжении всей избирательной кампании. Даже комментируя журналистам свои успехи в области политики, он использовал половые метафоры, рассказывая, как у него что-то там неприличное растет и куда он это выросшее вставляет. А так, сейчас у меня вообще растет страшно. Я же их простым языком говоря, эти конкретно, я их всех печатал. Впрочем, люди меняются. Избравшись в Госдуму, Петр Левольдович немедленно опомнился, все свое непомерно отросшее спрятал обратно в штаны и сделался в комментариях аккуратен и даже почтителен к власти. Так, на вопрос журналистов об отношении к Айсену Николаеву он заявил, что никогда главу Якутии не критиковал. При этом само избрание Амосова депутатом – это был способ наказать Айсена Сергеевича за недостаточное внимание к проблемам населения республики. Также Петр Амосов заявил, что вообще будет подстраиваться под главу. Я Айсена Сергеевича, между прочим, никогда не критиковал. Я не то что могу наладить с ним контакт, я обязан это сделать. Я же в Госдуму иду защищать интересы Республики Саха-Якутия. Не он должен под нас подстраиваться, а мы под него, чтобы представлять интересы республики в Государственной Думе. Политика была вчера, сейчас же политики уже нет. Будем работать независимо от партийной принадлежности. Очень принципиально. И очень оппозиционно. Надо бы Петру Левольдовичу передать привет по радио песни Макаревича про «Не стоит прогибаться под изменчивый мир». Хотя ему сейчас не до песен, он на чемоданах. Но вернемся к другим нашим депутатам. Два оставшихся – это Юрий Григорьев и Сардана Авксентьева. Оба баллотировались не в республике. Григорьев поехал за мандатом в Забайкалье, где некогда успел порулить другой справедливорос из Якутии Константин Ильковский. А Сардана Авксентьева шла номером 2 в федеральном списке партии «Новые люди Путина». Простите, просто новые люди. То есть получала мандат в случае преодоления партии 5% барьера в целом по стране. Победа Григорьева оказалась почти такой же неожиданной, как триумф Петра Амосова. Потому что в нее никто особо не верил. Что это было, Пух? Политтехнологи объясняют успех якутского варяга умелым использованием предвыборных технологий, а также невмешательством губернатора Забайкалья Александра Осипова.
Последний не стал применять административный ресурс против эсера, видимо, считая, что у того и так шансов нет по умолчанию. И то сказать, фаворитом выборов в Забайкальском крае считался не единорос, а член ЛДПР Василина Кулиева. Ее продвижение и прохождение было согласовано в Москве, а главным конкурентом считался не какой-то Григорьев из Якутии, но перекрасившийся жириновец, а ныне коммунист Дмитрий Носов. Именно с Носовым боролся лично лидер партии Владимир Жириновский, требуя от федерального министра внутренних дел убрать с округа несогласованного кандидата. Нет, серьезно. Владимир Вольфович взял и написал письмо Владимиру Колокольцеву, где прямым текстом заявил, что округ договорной, поэтому ЛДПР тихонечко выбирается, не критикует Путина, не нападает на Единую Россию, а подлец Носов договоренности нарушает. Сегодня, будучи кандидатом от КПРФ, но не являясь членом этой партии, Носов ведет в Забайкалье кампанию по дискредитации власти. В его выступлениях сквозит прямая антигосударственная направленность и элементы критики в адрес лично главы государства и против Единой России. В этой связи ЛДПР находится в неудобном положении. Мы не оскорбляем президента России и Единую Россию, и избиратели начинают ориентироваться на этого кочевника-гастролера Носова ДЮ. Прошу вас изыскать возможность по блокированию действий кандидатов в депутаты Государственной Думы Носова ДЮ. Письмо, безусловно, феноменальное и лишний раз доказывает, что из ЛДПР оппозиция, как из известной массы, боеприпасы. Но фишка не в этом. Фишка в том, что пока бодались с Носовым, выиграл Юрий Григорьев. По сути, отзеркалилась ситуация в Якутии. Как я уже говорил, пока административный ресурс воевал с Федотом Тунусовым, проскочил коммунист Амосов. Первым делом новоявленный депутат Госдумы Юрий Григорьев процитировал... Да нет, какого Миронова? Путина, конечно. Недовольство выборами возникло не потому, что есть сомнения в качестве голосования, а потому, что кому-то не нравится результат. Так президент Владимир Путин сказал на встрече с лидерами партий, прошедших Госдуму. Согласен с главой государства. Всегда будут недовольны, но жизнь на выборах не заканчивается. Наоборот, настоящая работа впереди. Выборы показали, какие темы волнуют людей, чего они ждут от власти. Знаете, а я же ни разу не бессмертный, поэтому тоже соглашусь с Путиным. Ни у кого нет сомнений в качестве голосования в России. Отсутствие наблюдателей от ОБСЕ, отключенные веб-камеры на участках, трехдневное волеизъявление, принудительное открепление трудовых коллективов на одних участках и закрепление их на других, контролируемых. Украденное электронное голосование в Москве. Это все существует только в нашем воображении. А в реальности прекрасные честные выборы и сплошь торжество демократии. Сижу, не пью уже с утра, на завтра будут выборы. Я должен быть предельно трезвым, чтобы в графу поставить крест. Про торжество демократии, кстати, заявила и это... Как ее? Вы знаете, вот это. Самый тяжело больной в мире человек. Я самый тяжело больной. Точно, Сардана Авксентьева. Та самая, что оставила пост мэра Якутска по состоянию здоровья, а уже через 1,5 месяца устроила гастрольный чес по всей стране, меняя город за городом. Только в один крупный населенный пункт она не прибыла с агитацией. В Якутск. То есть за время выборов она родной город все-таки разок посетила, но пробиралась домой тайком, как воришка, чтобы, не дай бог, не привлечь внимания. Потому что мы-то знаем, что проект «Народный мэр» закончился с ее стороны предательством избирателей, продажей товарищей и союзников, а место в партии «Новые люди» Путина пришлось заслужить, сдав Якутск единороссам. Зато сейчас, пробравшись в Госдуму, Сардана Владимировна рассуждает про демократию, про здравый смысл, про совесть. Впервые за последние 14 лет современной политической истории России Государственная Дума станет пятипартийной. Новые люди заходят в главный законодательный орган страны. И эту победу завоевали вы, 3 миллиона неравнодушных, позитивных, здравых избирателей. Мы с вами доказали всем скептикам и пессимистам с их извечным рефреном «За нас все решили, мой голос украдут, партия спойлер», что перемены возможны в рамках закона, по совести и разумно. Я позволю себе только одну маленькую ремарочку. Чтобы Сардана Владимировна могла что-то доказать скептикам и пессимистам, потребовалось течение всего-то 2 обстоятельств. Первое. Полное непротиводействие административного ресурса. Новым людям Путина, как партии согласованной администрации президента России, нигде не вставляли палки в колеса. Второе – много денег. Нет, не так. Очень много денег. На эти деньги скупались эфиры, YouTube и ТВ, блогеры, обложки разворота журналов, и всюду сияло довольное лицо смертельно больной Сарданы Авксентьевой. А достал эти деньги из большого кармана Алексей Нечаев, владелец компании Faberlic, одержимый желанием получить мандат депутата Госдумы. Изначально он планировал их потратить на то, чтобы пройти в Госдуму от Родины. Это та самая партия, которая торгует своими соратниками. В 2018 году она сняла с выборов Владимира Федорова, благодаря чему Сардана Авксентьева получила свой билет в политику. Но потом нашелся другой вариант у Нечаева. Вернее, другие люди нашлись. Радиоактивные люди.
Только на начальном этапе вложения Алексея Нечаева в проект «Радиоактивные», то есть «Новые люди», оценивались примерно в 500 000 000 рублей. На самом деле сумма вышла примерно вдвое больше. 455,2 миллиона рублей «Новые люди» потратили только официально и только из общей кассы, без учета вложений своих кандидатов, вроде Василия Николаева, директора компании «Талакан», который буквально выстилал в Якутии дорогу в политику 5000-чными купюрами. Он на выборы не то что свои нынешние, он будущие деньги потратил, пообещав отказаться от зарплаты депутата Госдумы. В итоге провели 13 депутатов. Доказали, как сказала Сардана Владимировна. Купили, если по совести и разуму. Какие ваши доказательства? Вот так встретили итоги выборов их победители. Как и на кого они поработают, мы увидим в самое ближайшее время. Меня зовут Виталий Обедин, это были «Говорящие головы», передача о словах, высказываниях и о том, что за ними стоит на самом деле. И если я насобираю достаточно доказательств, чтобы подкрепить ими выводы в следующем выпуске, увидимся через неделю. Пока.